условно есть 10 лет стажа, и как ты видишь, как быстро происходил рост? Это все таки какая-то кривая, когда вот не получается, не получается, не получается, и в какой-то момент выстреливаешь? Или все таки это каждая тренировка дает что-то, и наоборот, получается новичку быстро прийти на какой-то уровень, а потом дальше уже рост, замедляется? Ну, вообще это, если смотреть с научной точки зрения, да, всегда сначала идет быстрый рост, а потом происходит первый кризис, да, и про него там много написано, это first slump. Вот сразу скажу, у меня уровень как бы невысокий относительно, вот даже если смотреть в масштабах, ну, в масштабах Казахстана, окей, выше среднего, да. Ну, просто у нас, потому что все-таки небольшое сообщество. То есть даже в масштабах России, ну, это средний. Но, как говорят про дартистов, если вы будете стабильно закрываться там за 22-23 летика, вы выиграете больше, чем проиграете. Да? Это вот такой наш как бы уровень. Поэтому мой уровень, ну, я не считаю себя великим спортсменом, просто честно скажу. Но как это было? Э, Был сначала рост, естественно, когда ты приходишь, ты еще такой весь расхлябанный, ты не знаешь, как кидать, ты кидаешь по наитию. Ну, видимо, у меня все-таки как спортивная карьера, да, какая-то есть, у меня к спорту близок, и поэтому у меня начинает получаться. То есть я уже так это убрал там лишние движения, убрал все это, ну и пошло, в принципе, я до какого-то уровня, знаешь, ну вот уровень, по мне, так 60, вот ровные 60, это нормальный уровень. Средний уровень, на котором вот уже ты можешь играть. То есть до такого я примерно дошел, наверное, года за 2, да. Ты доходишь года за 2, пока у тебя получается, тренируешься, у тебя там уровень растет, а потом наступает момент, когда все, уровень не растет. И в этот момент, да, вот этот на второй год, наверное, ну, ты, может, сам знаешь, ты начинаешь искать, ты начинаешь что то менять, ты пытаешься что-то поменять, чтобы получился быстрый, наверное, рост. Вот. Из-за этого начинает хуже получаться. И вот Мгм. всегда и показывает, что у тебя сначала рост, а потом вот это вот падение. И первый кризис, он самый сильный. То есть, когда ты начинаешь уже там научно подходить, что-то искать, и вот тут вот я тебе скажу, что, возможно, важно в какой-то момент отпустить. То есть у меня так произошло. Я играл, не получается, ну, что то там выше-ниже, но уровень вот застыл. В какой-то момент ты просто расслабляешься и как: играем, как играем, все вот. И не то, что уровень вырос, но как бы я успокоился, и где-то он, скажем так, стабилизировался. То есть на самом деле, ну, вообще выглядит это все так, что у тебя там первый подъем, потом первый кризис, потом ты его переживаешь, у тебя еще выше подъем. Но у профессионального спортсмена так это выглядит. Когда выше, выше, выше. У нас, ну, честно скажу, у меня были пики, да, ну, какие-то пики, когда ты приезжаешь в соревнования, у тебя там, ты играешь с ботом, у тебя набор 70. Это вот после соревнований всегда так. Прекрасно. Ну, это вот реально пик, да. Были у меня несколько, наверное, турниров, которые вот у нас в Амурской области был один турнир, где я там выиграл личку, выиграл Саню Белова, вот так вот это, выиграли бы командные соревнования. Это был пик, вот когда, ну, ты реально играешь выше 60, у тебя прям прет. Но в основном нет сильных падений, то есть я стабилизировался. Скажем так, я вот сейчас, как сейчас играю, я лет 6 назад, наверное, так же играл. Сейчас я меньше времени дартсу уделяю, у меня вот базовый уровень, скажем так, образовался. И, допустим, месяц восстановив тренировки, я дохожу до этого уровня. Чтобы выше подняться, надо больше времени уделять. Но и у многих так дартистов, на самом деле, вот даже наших, которые приходят к нам, то есть когда-то базовый уровень тебя вот образовался, ты хорошо играл, и если ты чуть потренируешься, вот ты до него дойдешь. Ну, какой у кого, ну, разный, да. То есть, Ну, тут ну, уже начинают играть какие-то там генетические, о, физиологические да, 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 особенности, которые увеличивают либо уменьшают там максимальный это потолок, да? привет Белову, да, это его теория, Ага. что если ты генетически предрасположен, у тебя будет лучший результат. Но с точки зрения науки, опять же, да, так и есть. Генетика дает тебе стартовый уровень, и ты при определенном уровне усилий, ты просто его рост будет выше. Если там генетики нет, ну, усилий больше надо и медленнее рост. Но Мгм. достичь определенного уровня может любой. То есть тут я вот однозначно говорю, что уровня даже 60 плюс можно достичь любому. Это вопрос постоянства. 80, да, возможно, это уже там 90, понятно, это уже там естественный отбор, да, там выходят единицы.
Но 60 средний уровень, как бы это вот просто стабильность. Предрасположенность есть, хорошо, у тебя так останется, быстрее будешь. Но в основном, да, вопрос тренировок. А давай теперь разберем вот такие популярные мифы касаемо дартс, далеко не убегая. Вот ты говорил, что нет как таковой большой цели там становиться спортсменом, и при этом понимаешь, что тот уровень, который есть, он далек для новичка. Ну, то есть в большинстве случаев можно выигрывать, но все равно, чтобы расти дальше, нужно там больше тренироваться и так Мгм, далее. мгм. И другой момент, с одной стороны, иногда, нет смысла там закапываться в эксперименты, а попытаться это все дело отпустить и играть, в удовольствие. И вот с этой точки зрения, если человек, например, он видит, что он играет средний там 60, а для него недостаточно, он хочет выше 70-80, вот этот этап стоит ли прожить или все таки ее пропустить? Ну, то есть, допустим, у этого человека тоже есть вот какой-то период, когда не получается, насколько это будет полезным отпустить какое-то время поиграть так, как у него все стабилизировалось, а потом уже вернуться к дополнительным поискам, чтобы увеличивать средний набор. Может быть, что-то менять, возможно, полезно, это просто для головы полезно, да? Но вот, да, психологически главное не сломаться в этот момент. Ну, вот реально. Как-то одна из проблем даже на высоком уровне, да, того же взять Вандерберга, да, Дмитрия, у которого сильные проблемы с психологией. Он хорошо кидал, он когда-то прям подающий, но у него были проблемы с психологией. И здесь вопрос в том же, то есть ты кидаешь, потом вот ты дошел до уровня, да, а выше подняться не можешь, и тут можно сломаться, да. Ну, важно, да, можно поискать, но главное продолжать как бы кидать. Да, расслабиться важно. То есть ты должен как бы пережить все-таки это. Не то, что там забросить, ну, есть у нас выражение, оно, правда, матерное, не буду его говорить, потому что дартс надоел, да, скажем так, скажем. Да-да. Но это очень часто, когда начинает не получаться, все так говорят, дартс всё. А, Тут, да, вот этот момент надо как-то перекидать, да. Искать вот удовольствие, наверно, просто от игры. Да, вот я вот в этом остановился. То есть искал, поменял хват. Вот единственное, наверно, что я поменял, наверное, хват. Вот я поменял. Не скажу, что стало лучше. Ну, для себя, поменял, окей. А вот все время кидаться из одной стороны в сторону, возможно, не будет толку, потому что ты ищешь быстрый результат, а быстрого результата ты не добьешься. То есть, а здесь, да, допинга никакого нету, и быстрый результат в принципе невозможен. То есть это все равно постоянство. А постоянно уделять там дартсу час в день, ну, не каждый может себе позволить, на самом деле. Вот вообще, как я следил за некоторыми нашими парнями, которые и мастерами стали, ну, не так много, но есть, да. То есть быстрый прогресс был, и как они его добивались? Играли много. Мгм. Онлайн-турниры по ночам. Там вообще просто вся неделя расписана, все в дартс играют. Вот так и добиваются, да. То есть доходят до уровня, ну, 70. Ну, 70 это уровень 70, это сегодня ты играешь 70, завтра 85, и послезавтра 50 можешь слить где-то. Но средний 70, да, это нормально. На уровне России это уровень чемпионата России. В принципе, ты можешь поехать с таким вот. Пройти дальше хотя бы там групповой этап или первые несколько Ну, раундов, по да? крайней мере, не проиграть в сухую, если ты психологически не сольешься. Это Да-да. уже Но при этом здесь, опять же, другой миф — это играть, играть, играть. Есть же 2 составляющие. Одна составляющая — это там вот в боевом режиме принимать участие на разных турнирах, а с другой стороны, например, дома часами тренироваться. да, Вот да, что да, да, имеется в да, виду это здесь? дома в трусах, это, конечно, всегда, ну, шутка у нас была, да, у дяди Вани, если дядя Ваня посмотрит, тоже привет. Мгм. Это, то есть, дома в трусах у меня уровень 100, да. Ага. Приходишь на турнир, ну, минус 10 это в любом случае, как по среднему. Но это психология, да, к этому, я тебе скажу так, у меня с психологией не очень. Ну, как Ну, бы, это чтобы не говорили. уточнение, да, небольшое. Имеется в Это виду спортивный настрой на игру, да? Ну, есть 2 момента. Во-первых, ты приходишь на турнир, у тебя, в принципе, из-за того, что это как соревнование, начинает, ну, типа, ответственность, не знаю за что, Мгм, мгм. на наш, но ручки начинают дрожать, да. И пока ты войдешь в это, ты можешь уже вылететь с турнира. Это Мгм, как бы мгм. проблема, да. А второй момент именно дома, когда ты играешь там условно с ботом, на тебя не давлеет, ты можешь и даблы спокойно кидать, все спокойно. А там, когда ответственность, решающий бросок, ну, даже, извините меня, топы уже в дабл тебе могут не с первого подхода попасть. Да, да. Поэтому этот момент такой. То есть это и вот этот навык только в соревнованиях. Дома просто так кидая, ты его не получишь. То есть те люди, которые говорят: "Сейчас я потренируюсь, потом к вам приду, я еще не готов".
а вы не будете готовы. Ну, вот это вот 100 пудов надо играть с людьми, только тогда у тебя будет уровень выше. Мгм. Даже иногда онлайн не всегда твой показатель, да. По-моему, про кого? Ковач, да, по-моему, венгер. Мгм. У него, что он там король онлайна, он там чуть закидывает вообще это, а потом приезжает на PDC и уже не то. И не то. Ну, Ага. просто потому что там вообще уровень давления другой. Поэтому да, играть с людьми, играть на соревнованиях — это классно. Это классно, но вы должны понимать, что у вас дома все получалось, тут у вас будет немножко не получаться. Вот такой момент. Нужно соблюдать такой баланс, да. То есть одно дело — это тренироваться дома, чтобы какой-то уровень сохранялся, но при этом для побед на основных там играх, да, турнирных играх, это все равно опыт нарабатывается. С одной стороны, там твоя тренировка дома, а с другой стороны, это боевая готовность, которая нарабатывается только на соревнованиях. Да, да, это как, собственно говоря, на самом деле в любом виде спорта, да, есть. То есть, когда ты работаешь, скажем так, у тебя физнагрузки, да, у тебя режим, вот это вот количество ты набираешь, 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 то есть ты тренируешься, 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 потом у тебя некие соревновательная часть, да, как игровая часть, как Мгм. вот даже в игровых видах спорта, да. То есть ты бегаешь, там технику, все это проходит, потом у вас одна тренировка игровая. Мгм. Здесь то же самое, то есть ты дома потренировался, у тебя количество набрал, ты приходишь на да не даже не соревнования, да, просто с друзьями покидать уже Мгм. вместе поиграть, и это уже вот твоя игровая часть, там уже немножко ты психологию, там немножко другой темп, и обязательно это должно быть. Потому что потом ты придешь на турнир, и ты окунешься в эту атмосферу, которой ты будешь не готов, если ты не будешь ходить и играть. Какой бы уровень на самом деле не был. Вот Понятно. это всегда так. Друзья, рад вам сообщить, что скоро у нас начинаются сезоны наших лиг. На текущий момент у нас 3 лиги. Это АДЛ, Алматинская дартс-лига.